Появление новой государственной структуры пришлось на начало 1990 года. Украина тогда стояла на пороге независимости. Зарождались рыночные отношения, которые круто изменили жизнь миллионов людей. И общество разделилось на две категории – те, кто активно начал развивать свою деятельность, и те, кто потерял работу. Это были нелегкие времена для нашей державы. И чтобы хоть как-то урегулировать ситуацию, появилась идея о создании специальной службы. Одним із перших ринкових законів сучасної України на той час був прийнятий закон про зайнятість населення, який вийшов, який був прийнятий в березні 1991 року. Цей закон визначив правові організаційні і економічні засади гарантії з боку держави, в реалізації громадянам права на працю і заснував, так би мовити, засади основні, основні принципи діяльної. Державної служби зайнятості. А вже з 1 січня 2001 року набув чинності вкрай важливий закон як для держави, так і для діяльності Державної служби зайнятості, закон про загальнообов'язкове Державне соціальне страхування України на випадок безробіття, був створений фонд загальнообов'язкового Державного соціального страхування. Первыми обратившихся на биржу труда встречает диспетчер-консультант. Здесь можно получить всю необходимую информацию о вакансиях, узнать, к какому специалисту нужно обратиться по возникшим вопросам. Электронные тачскрины, информационные стенды, свободный компьютерный доступ для поиска работы как в городе, так и за его пределами. Все это представляется в свободное пользование, так сказать, сектор самостоятельного поиска. Вы знаете, мне очень нравится мое рабочее место, диспетчера-консультанта. Люди приходят в центр занятости с целью поиска работы. Я должна узнать их цель прихода. Ну, не только с целью поиска работы, но и у них возникают другие различные вопросы. Поэтому я узнаю цель прихода в центр занятости. И направляю их к соответствующему специалисту, для того, чтобы они получили информацию. Информацию в различных секторах. Непосредственно в самом центре службы занятости проходят семинары по технике поиска работы. На нем люди получают информацию, как правильно составить резюме, как правильно вести телефонный разговор, чтобы заинтересовать работодателя. Если человек не знает, какую профессию ему выбрать, то здесь вам тоже помогут. Как особо обожаем? Вирішитись в питанні наступного навчання, або її батьки не знають куди ж піти дитині навчитися. Вони завжди зможуть ознайомитися в центрі зайнятості з описами, професіями, які існують на даний час. В нашому арсеналі представлено дуже багато професій. Є і журналіст. В таких папках будь-яка особа зможе зорієнтуватися легко. Всего в Белгороднестровском городском центре службы занятости работают 22 специалиста. В секторе подбора вакансий кипит работа. Каждый занят своим делом. В этом секторе специалисты, которые работают, они закреплены за каждым нашим клиентом. То есть есть взаимная ответственность по поиску работы. Человек обязан искать работу, это его прямая обязанность согласно закону о занятости. И специалист, который помогает ему, работает с ним, он уже знает его все профессиональные характеристики, знает, какую работу он ищет и подбирает в когда идет прием, во время приема автоматический ночной режим тоже у нас есть, подбор работы и смс-информирование. Если же вы хотите заняться собственным делом или освоить другую специальность, то здесь вам тоже помогут. Ну а в этой комнате находятся, пожалуй, самые важные документы. Это картотека. На полочках аккуратно разложены личные дела каждого обратившегося безработного. Также тут хранятся карточки тех, кто уже снят с учета. Со временем они отправляются благополучно в архив, рассказывает Татьяна Баланова. У каждого специалиста есть своя полочка, Карточки расположены в порядке, каждая на своем месте, по номеру расположена. Когда нужно подобрать карточку, распечатывается график специалиста на следующий день, и карточки подбираются по номерам, подбираются, доставляются на рабочий стол специалисту. Mm -hmm. Бывают люди, которые, ну, кто-то опоздал, кто-то не пришел, да, вот заболел. То есть он не пришел, например, он может прийти в другое время. Выздоровел, пришел, еще что-то там. В общем, потом с ручным образом подбирается карточка на прием специалистов. Специалист находится на приеме, смотрит свой график, и я вижу задание деловоду, специалисту, я вижу, какую, какую карточку нужно доставить на рабочий стол срочненько. Алена Мокрая занимается профориентацией и психологической поддержкой. Она работает не только с безработными, но и с учащимися. Помогает подрастающему поколению правильно выбрать свою специальность. В центре занятости трудится 10 лет. Ну і, звісно, робота з соціальними партнерами, без них ми ніяк. Тому це робота з усіма службами, соціальними службами, навіть з військоматами, бо залучуються певні категорії населення, то учасники АТО, переселенці і таке інше. Тобто це така специфічна робота. Робота більше психологічна, більше душевна, ну, що то називається соціальна. Кроме этих отделов есть и подразделения, без которых деятельность службы была бы неполной. Это и финансово-бухгалтерский отдел, успешно функционирует юридическая служба. Ну и, конечно же, трудно было бы представить работу центра без вот этих вот ребят, специалисты отдела информационных систем. Защищают нас от, анти... от вирусов компьютерных, потому что у нас единая система службы занятости, и все наши данные являются секретными персональными данными безработных, поэтому на страже их защиты стоят специалисты нашего отдела. Как подчеркнула Нина Принц, сектор взаимодействия с работодателями является одним из важнейших. Без этого было бы невозможно решить самые главные задачи трудоустройства. Также есть зал для проведения семинаров, который тоже успешно функционирует. В этом секторе у нас расположены информационные стенды об услугах центра занятости, Работают специалисты, которые непосредственно взаимодействуют со своими работодателями, каждый из них закреплен за определенным специалистом, они уже подыскивают претендентов на работу, решают вопросы предварительного обучения перед трудоустройством, конкретному на заказ работодателей. Ну и, конечно же, как это все могло бы работать без опытного руководителя Светлана Викторовна Масло. С благодарностью говорит о тех людях, которые оставили частичку тепла и души в развитии центра службы занятости в Белгороднестровском. Але сьогодні професійне свято, скажімо так, це приємна нагода не тільки перегорнути сторінки літопису служби зайнятості, пригадавши, так би мовити, витоки створення, а і побачити досягнення сьогодні. І головна моя гордість сьогодні це, звичайно, працівники центру зайнятості, справжні професіонали. Компетентні люди досвідчені і відповідальні завжди їх турботою було і залишається людина, яка потребує допомоги. тот факт, что служба занятости существует уже 25 лет подтверждает эффективность ее работы комплекс различных услуг в области занятости населения реальная помощь в трудоустройстве инвалидам молодежи многодетным и одиноким родителям и просто безработным гражданам Вот что предоставляет собой сегодня центр занятости населения белгород-днестровском. Татьяна Карпенко, Анатолий Лукинчук, Бессарабия ТВ.